Тебе посылаю словный привет. Тебя вспоминаю. Такую родную, такую хорошую. Слов даже нет. Читаешь письмо ты, а видишь мальчишку. Немного лентяя и вечно не в срок, бегущего утром с портфелем под мышкой, свистя беззаботно на первый урок. Грустила ты, если мне физик бывало, суровую двойкой дневник украшала. Гордилась, когда я под сводами зала стихи свои жаром ребятам читала. Мы были беспечны, глупыми были, мы все, что имели, не очень ценили. А поняли, может, лишь тут, на войне, приятели, книжки, московские споры, все сказка, все в дымке, как снежные горы. Пусть так, возвратимся, оценим вдвойне. Сейчас передышка, застыли орудия, как стадо слонов. Где-то по мирному в гуще лесов, как в детстве, не слышится голос кукушек. За жизнь, за тебя, за родную.